Сложный вопрос, который будоражит многих таджиков. Некоторые даже боятся и стесняются об этом говорить, но от этого проблема не исчезла. Подписывайтесь на обновления и точно будете в курсе всего самого важного. Жители одного из кишлаков в районе Джалалиддина Балхи утверждают, что их несовершеннолетняя дочь была изнасилована. Однако правоохранительные органы не принимают никаких мер по справедливому расследованию этого инцидента. В прокуратуре же заявляют, что близость между молодым человеком и 16-летней девочкой произошла по обоюдному согласию. И именно по этой причине прокурор не возбудил уголовное дело. По словам родных потерпевшей, это происшествие произошло в сентябре прошлого года. Они обвиняют в изнасиловании 24-летнего молодого человека, который, по их словам, из богатой и влиятельной семьи. Личности несовершеннолетней девочки и молодого человека известны, однако по этическим и юридическим причинам их не раскрывают. 9 сентября прошлого года он при помощи двух друзей силой затолкал девочку в машину, отвез в квартиру и изнасиловал, рассказывает один из членов семьи девушки. Он добавил, что они несколько раз обращались с заявлением о преступлении в районную прокуратуру, но никаких результатов эти обращения не дали. 19 сентября 2022 года родители отвезли девочку в Душанбе на экспертизу. В своем заключении Республиканский центр медико-судебной экспертизы указал, что девственное плево несовершеннолетней нарушено. В копии документа, который имеется в распоряжении, также указано, что полученные девушкой при этом травмы незначительны и что обычно эти травмы заживают быстро, до 1 недели. В прокуратуре района Джалалиддина Балхи сообщили, что девушка достигла 16-летнего возраста и проведенная ими проверка показала, что половое сношение было осуществлено по воле сторон, и, соответственно, поэтому в возбуждении уголовного дела в отношении молодого человека было отказано. Сама девушка говорит, что с первых же дней подачи ими жалобы в прокуратуру стало ясно, что власти встанут на сторону молодого человека, потому что он из богатой и влиятельной семьи. Один из родственников молодого человека давит на то, что сексуальный контакт с несовершеннолетней был не по принуждению. Как вы относитесь к такой ситуации? Как вы думаете, на самом деле врут девушка или реально правоохранительные органы не хотят возбуждать дело из-за влиятельности семьи? Он схватил меня за волосы, потащил, стянул мой сатр. Я умоляла, плакала и просила не делать этого. Он обесчестил меня, сказал, что никто не должен знать об этом, а не то будет плохо. Предупредил, что мой дядя из окружения президента не должен узнать об этом, а то мы тогда людей отправим, чтобы уничтожить тебя, рассказывает девочка. Подтвердить эти слова из других источников невозможно. Неоднократные звонки молодому человеку, к которому есть претензии у семьи несовершеннолетней, не увенчались успехом. Девочка сказала, что она боялась рассказать о произошедшем из-за угроз молодого человека и из-за чувства стыда перед семьей. Но затем, через 3 дня, она все же решилась и рассказала о случившемся одному из членов семьи, и уже потом это все дошло до ее бабушки и родителей. Бабушка этой девочки рассказала, что мать молодого человека, которые живут в этом же кишлаке, попросила их решить проблему между собой. Его мама сказала: «Сестра, не плачь, не волнуйся, мы ее повезем и зашьем». Я спросила, а если она забеременела, что мы будем делать? Она сказала, и этот вопрос мы решим, но наша семья не согласилась с ней. Из родных молодого человека никто так и не решился рассказать их версию случившегося под запись, а лишь пыталась договориться с семьей потерпевшей. Лишь один из родственников в Душанбе настаивал не под запись на том, что якобы молодой человек невиновен и близость была совершена по обоюдному согласию, а не с применением насилия. Он также сказал о том, что якобы семья девушки была согласна отказаться от жалобы в обмен на денежную компенсацию, однако сторона потерпевшей отвергает эти утверждения. Бахтавар Раджабзада, один из работников прокуратуры района Джалалиддина Балхи, в интервью подтвердил, что половой акт был, но указал, что несовершеннолетняя девушка и молодой человек состояли якобы в отношениях. Работник пояснил, что половой акт произошел по взаимной воле сторон, и поэтому в соответствии с действующим законодательством страны уголовное дело возбуждено не было. При этом сотрудник прокуратуры добавил, что несовершеннолетняя была избита не молодым человеком, а своими родственниками, после того, как о происшествии узнала ее мать. Однако сама потерпевшая и ее близкие считают эти слова далекими от действительности. Они уже написали жалобу в органы власти на республиканском уровне, чтобы те вмешались в расследование.
последние годы в СМИ все чаще появляются сообщения о сексуальном насилии над несовершеннолетними. Однако точной статистики сексуального насилия над детьми и подростками в Таджикистане в настоящее время нет. В прошлом ставшие достоянием общественности подобные случаи вызвали острую реакцию пользователей социальных сетей. Представители гражданского общества требовали у властей ужесточить наказания за сексуальные преступления и домогательства, и особенно за растление несовершеннолетних. А как вы относитесь к такой ситуации? О том, что в Таджикистане об этом боятся говорить, но проблема существует, а из-за того, что ее замалчивают, за нее не наказывают должным образом. Возможно, это проблема общества. Как вы думаете, какие у вас есть мысли по поводу всего этого? У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.